Такс. Тут из новых шторы. Здравствуйте. Здравствуйте. А мы с вами общались уже, помните? Не, не помню. Не помните. Можем сегодня пообщаться? Можем, можем. Может вопрос у вас есть интересный? Нет, только зашел. Только зашел. И сразу на вас. Понял. Как относитесь к попыткам, ну вообще к инициативе проводить переговоры мирные между Россией и Украиной? Так, э, до конца. То есть вы против переговоров? Да и не, просто ну, с вашей стороны раньше звучали только до конца. Нет, так э, я, ж не, я сейчас не озвучиваю свое мнение, я вашей, вашим интересуюсь. Да пусть она закончится. Ну, вы за перемирие. Ну, конечно. Ш, денацифицировали Украину? Ну нет. Почему тогда хотите заканчивать и мириться с нами? Дед бы не оценил бы ваш. Дед бы не оценил бы. Так не а зачем оценил. вы мириться хотите? Но... Но мясорубку надо заканчивать. Подождите, вы начали мясорубку, потому что в Украине Если еще в Украине, почему вы хотите ее заканчивать? Нужно усиливать. Если за за два-три дня не получилось, то нужно еще больше мясорубки. Ты меня услышишь. Ты как-то мне провоцируешь. Это на. Не, это больно тебе, потому что у тебя тут диссонанс. С одной стороны, нет, тебе говорят, нет. что ты с другой стороны, что надо заканчивать. О -о -о -о. И ты эти мысли держишь между, между ними стеночку. А я вот эту стеночку достаю, и тебе становится очень больно. Потому что и то, и то тебе э, в голове оно жило, но оно вместе не сочетается. И вы боитесь себе ставить такие вопросы, потому что становится больно. Учеными доказано, что некомфортная, неприятная мысль выж... вызывает такие же реакции в теле, как будто тебе сейчас физически делают что-то дискомфортно, понимаешь? И вот тебе Понимаю. неприятно. Ты Станислав. думаешь, что я тебя провоцирую? Я просто забрал вот эту стеночку, как, и ты увидел как, это. Как зовут тебя? Как Станислав, зовут? Станислав. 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 Стас? Так как хочешь. Мне Сергей зовут. Стас, смотри. У меня сейчас а, под боком такая мясорубка рубится. Такая. И у меня очень много друзей ушло туда. И там именно ад творится. А то, что вот это э, диванная войска, что с твоей стороны, да даже с моей стороны. Это знаешь, как там хотите, на... это все. Вы на Ну, не смейся. А чего? Докажи, не будь балаболом, докажи. Пойди в историю э, человеком слова. Вот ты сказал что ну, приведи приведи аргументацию я тебе помогу у меня телефон один второй компьютер я тебе помогу хорошо. найти хорошо почему э, вы русская хотите русская мы хотим э, я мы не русская хотим убить, мы хотим убить то что пришло на нашу землю и хочет нас убить. в данном случае когда-то это были Немцы на сегодняшний день это пришли россияне в мой в мои города к моим людям к моим соотечественникам оказалось оказалось что это россияне и это проблема россияне что они пришли пришли в наш дом где э, украинцы пока пожалуйста приведи приведи какую-то аргументацию Кракен Кракен азов. Кракен азов. что Кракен назов ну это что не, ну, ну. Нет, конечно. Нет, конечно. Нет, Хорошо. конечно. А когда в Одессе жили людей, это почему? Потому что те пророссийские мрази, которые залезли, забаррикадировались из крышки, дали э, в зажигательные смеси себя им еще пытались помочь Себе. пытались помочь да посмотри просто стрим вот есть 5 часов 4 2 часа Я выжимка, не 40 Стас, посмотри стих, стримы посмотришь а причем тут подожди причем тут опять стой, стой, же стой, стой. Тихо, тихо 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 это и они себя они в процессе э, как это сказать когда они когда они делали эти зажигательные смеси да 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 Неужели вы такие? Ну смотри, вот смотри, ты, э, э, я, я ж тебе помогаю, я тебе сейчас помогаю. Ты, ты должен мне доказать, что на... ты брякнул. Хорошо, открой тогда видео. Вот есть миллион видео вот этих событий и покажи, как укра... а ты увидишь, как летят с крыши зажигательные смеси, и ты увидишь, как на крыше и вообще потом ты... загорелось, потом ты увидишь, как помогают вылазить из окон. Но опять же, а при чем тут? А при чем и тут... Когда... Стой, и когда их... Ты откро... Смотри, так ты сейчас открываешь и показываешь, как... Пока что ты просто балаболишь. Покажи, как они до... Смотри, ты мне открываешь и показываешь, говоришь, а чё же они добывают? А пока что ты набалаболил. Подожди, стой, громче тебе сделаю. Пусть в курс ты ж кстати, вот-вот-вот, ты тему интересную. Ты ж сам, мобили... ты ж демобилизованный из диванных войск. Ты говоришь, рядом ад. А когда три года назад в Украине был ад? А когда десять лет назад в Украине был ад? Ты что делал? Ты служил в д... Э, д... диванных войсках России. А когда возле Курска захорелась И вот ты в курсе, что твои россияне... Вот сегодня вышло чудесный шорт. Вот очень, очень советую тебе посмотреть. Твои россияне говорят: так это план, это план македонского впустить на свою территорию и перемалывать врага на своей территории. Слышал такое от россиян? Это, да, Слышал такое от россиян? В горло... Сегодня тупо свежий. Смотри. А когда ваши ТЦК убегают... Да? Я понял, так... ты включил вообще все тумблеры, все, что ты знал, сейчас мне насыпешь. Смотри видео, смотрим видео. Свежее, сегодняшнее. Свежее сегодняшнее видео. Тебе понравилось. Армия... Смотри. Сейчас подсветку, чтобы все было видно, сделаю максимально громко. Сегодня свежий э шорт. ...со связанными руками, без оружия, до сих пор держит под оккупацией часть российской Курской области... У Александра Македонского была эта стратегия. Запустить. <связывая> а что вы на слонах не едете? Ну, македонский на слонах там было катался. Что вы на слонах? Что вы не на танках, а не на слонах. Вы, например, чтобы словить маньяка, вы специально подложите свою жену под маньяка, чтобы он накинулся на человека. Подожди, подожди. И вы тут оба прокурат. маньяка словили. То есть вы на свою территорию впустили. Смотри. Це випустили, да, это ви спустили. Це ви предупредили придумані суконкам, що у вас стратегія Олександра не вийде. Так, друзі. Поки поки куряни плачуть, інші росіяни кажуть, що в них все добре, і це так задумано. Данна болотяна потвора нам каже: в мене тут поряд пекло. А ти са. Коли в Бучі і Верпені було пекло, ти ж, ти ж оце плескав в долоні, ти ж, ти ж кричав: давайте, давайте. Ти ж кричав, «Крим наш», Ти ж казав, треба укрів. А коли в нього поряд пекло, от він в Курській області, в нього поряд пекло, він хоче закінчувати. І яка малодушна мрота? Так ви... Але Но давайте будем заканчивать, потому что мне уже горячо. Вот мне подпекает, поэтому давайте заканчивать. А как же деды? Вечер добрый. О чем общаетесь? О чем общаетесь? Смотря какой собеседник. Ну вот такой, как я. Ну вот такой, как я. Смотря какую тему поднимете. А вы из России? А вы из России? Не, я из Запорожской области. А -а -а. А -а -а. То можем украинскую мову спелковаться. Не всегда. Не всегда, иногда Не можно всегда, и другой. Можно Но, и зараз другой. Ж Украина Но зараз же украинец с украинцем. С с украинцем. Вы армянской общаетесь? Нет. Нет. грузинской. Я вот по-армянски умею, давайте по-армянски пообщаемся. Не, ну ты когда с грузином Нет, или армянином, ты, армянином, ты прям армянином, молодец, ты прям так и нужно. Молодец. Ты приедешь в Армению, будешь общаться. Вот я поеду к своим друзьям с Акартвелла в Грузию, буду учить, ну, как-то базово буду учить, чтобы взаимодействовать. Вот, а ты сейчас украинец, украинцем, украинец с украинцем, же? правильно? Или ты себя не считаешь украинцем? Я считаю себя украинцем. Ну, так давай, да, украинец, спилковаться украинскую мову. Подождите, вы родились в Советском Союзе, правильно? Кстати, нет. Кстати, нет. В каком году вы родились? В 90-м. 90 а распался Советский Союз в каком году? В 91-м. В 91-м. Ну. Ну. Вот. И в школе какой язык вы изучали? Украинскую мову. Рядную мова. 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 Где вы изучали украинскую мову? В школе, 143-я 143 гимназия. гимназия. С какого области вы, региона? Ну это... это... Оболонь, Киев. Оболонь, Киев. Киевская, область. Киевская область. Я в Запорожской области изучал русский язык. Угу. Угу. Ну окей. Я за... ну, окей. Я закончил в одиннадцатом году. Меня окей. учили русского окей. языка. Ну, тебя учили, а сам ты не захотел выучить украинскую мову? Украинскую мову. Нет, ну подожди, изучали в школе русский язык. Окей. Так окей. У, у меня, кстати, тоже Я, было, по-моему, год или два предмет назывался русский язык. Но даже если бы у меня не было ни одного, ни второго, ты же уже взрослый дядька. Какая разница, что там в школе? Если вот в 95 году, да, Украина. Ты же уже взрослый дядька, вот когда ты стал взрослым дядькой, что ты не, не нет у тебя желания выучить украинскую мову? Украинскую мову. Твои родители на каком языке общаются? Ну, общались на русском. Ну, общались на русском. И сразу вот так чирк, и стали общаться по Украине. Не, не чирк. Ничего чирк не, чирк не делается. Но должно не начаться делаться. Ты когда начал делать? Вот у меня, например, бабушка из Ивано-Франковска. Я очень много времени проводил в Ивано-Франковске. Вот. Только украинскую мову. А дома родители, да, русским языком было такое. Но, видишь, меняются и взрослые люди, и ты, ты, ты. Ты же мог выучить украинскую... Выучить украинскую мову. Украинскую у меня отец с от Мариуполя, у них постоянно русскоязычная была. Согласен. Нет, Согласен. так тут смотри, нет. тут ничего плохого нет, пойми правильно. Украинская мова потребна. ладно, я по-русски буду. Украинская мова нужна для того, чтобы ты находился в информационном поле украинском. Украинский. Украинский язык. Что-что? Что-что? Украинский язык, если ты по-русски... Ну разговарив. пусть будет украинский язык, да. украинский язык, да. Ты должен его знать, чтобы ты понимал вообще, с чем живет Украина, чтобы ты находился в информационном культурном поле украинском. Оно, оно украиноязычное. То есть ты должен иметь доступ к этому. Для этого должен, нужен язык. К чему доступ? К украинскому информационному культурному вот этому полю. Давай назовем это так. Будем в нашем разговоре использовать такую формулировку. Сколько городов общается по украинскому языку? Да все города общаются по украинскому языку. Днепро как общается? По украинскому? Вот понимаешь, из-за нападения России теперь все общаются украинским языком. А раньше, раньше, да, смотри, смотри, Украина была в Советском Союзе, а до этого была в Российской империи. И один, и второй навязывали, навязывали русский язык. Мы даже не будем сейчас обсуждать, давай, хорошо или это плохо, но логично, что империя, в которой ты находишься, навязывает свое. Есть емский указ, есть Валуевский циркуляр, есть целый список, скинул мне мой подписчик-зритель, всех таких документов по ущемлению украинского языка. Нет, ну, подожди, это... Поэтому есть области, где люди действительно приучены к русскому языку. Но это навязано Россией, навязано Советским Союзом. Советский Союз? Сколько в Советском Союзе было республик? 15. 15. И всем навязали, что надо вот по-русски общаться. Ну, конечно. Ну, конечно. Ну, а тебя, значит, навязали, что надо по-украински общаться, да правильно? Да не на... Смотри, про... вот хорошая мысль, смотри, я тебе даже помогу. Швейцарии. Я даже помогу. Вот у меня брат в и что надо навязывать швейцарцам всем, чтобы они по-украински общались, правильно? Нет, швейцарцам надо навязывать, чтобы они швейцарский учили. Вот ты поднял классный вопрос, смотри, вот я тебе сейчас расскажу. Пора забыть вот эту мульку назовем ее давай либеральную мульку что чтобы язык жил и, и и развивался его просто нужно не запрещать чушь чтобы язык жил и развивался его нужно развивать его нужно развивать его нужно э, вводить применять делать популярным делать контент снимать фильмы делать модную музыку понимаешь если есть народная музыка ты ее не хочешь слушать ты же не слушаешь народную музыку музыку Потому что она, тебе, она тебя не качает, правильно? Не качает. Вот надо, чтобы была музыка, которая качает. То есть ты должен находиться в этом информационном поле. Ты должен в нем, можно так сказать, жить. И поэтому, да, государство Украины, давай назовем, навязывает украинский язык на территории Украины. Швейцария швейцарский язык навязывает. И не только. Стоп, стоп. Загромче что сделаю. До 11 -го года. Почему не запретили русский язык? Его и сейчас не, Его сейчас не запретили. Ну а что украинские тогда не учили нас? Да меня учили, я ж тебе говорю. Учили, я ж тебе говорю. А что меня не... Мы в одном государстве жили? Да. Такая, там учили да. украинское, а у нас что не учили? Плохо, плохо, что не учили. Потому что, потому что, смотри, потому что никому при рождении не выдают инструкцию, как правильно жить. Вот представляешь, что перед тем, как родиться, вот увидеть первый свет, тебе выдают книжечку, вот так как инструкцию, но нету этого. Ты живешь, идешь, спотыкаешься, встаешь, учишься, что, наверное, вот это надо переступить, а вот это перепрыгнуть, а вот тут подождать. Украина постсоветская страна, наполненная постсоветской номенклатурой, по -по советскими политиками, пророссийскими политиками, которые и вообще себе не могут дать раду. Не говоря уже про стране, которая после развала Совка должна вставать на ноги и развиваться. Поэтому в Украине очень много всего делалось неправильного, делается неправильно. І, к сожалению, будет делаться. І наша задача подмечать це і исправлять, а не говорить, раз воно делалось, то горі хата, гори хата, горі сарай. Плохо, що. бы в Запорожье тебя тебе вчили українською мовою, ти б спілкуючись українською мовою, ти б дивився ті канали, і телевізійні, і Ютуб канали, і читав книжки українські. І, можливо, розумієш, ти б навіть Володаря Екілець Толкіна читав би, але в українському перекладі. І ти би знаходився в цьому інфополі, ти би демонстрував і ретранслював іншим, що ти українець. Ти би знаходився в інфо ін в ін, цьому полі, і ти би тоді мені цих питань не ставив би. Ставив би. повторі. Що-що повторі. Що, що, інш. А, а почому ти другі язики не звучаєш? Ну английский, вот я им пользуюсь. Смотри, в чем штука. Чтобы, опять же, чтобы ты язык выучил и не забыл, им нужно пользоваться. Я активно пользуюсь ан ан англоязычными, англоязычными продуктами информационными. Поэтому я, в принципе, прекрасно читаю, понимаю, практика у меня, произношения такие себе. Если я захочу сейчас выучить шведский, я его выучу, и оно будет как подкрученная тарелочка. Я его выучил, пошел в свою жизнь, где я пользуюсь украинскую мову, английскую мову, и с вами, россиянами, я общаюсь русским, а шведский я не применяю, я забуду его, понимаешь? Но в Украине ты... Зная украинский, ты им пользуешься, этот язык живет, и ты его наполняешь своими информационными и продуктами ну если так можно, сказать. Ну, если вот, так ты можно понимаешь? сказать вот видишь я тебя перебываю ты не можешь а зачем, а зачем ты меня перебываешь а вот я тебя не не сейчас слушаю вот я тебя слушаю ты говори сейчас, ты сейчас. я должен тебя слушать вот я, сейчас, ты тебя тоже... я сейчас тебя слушаю у нас идет монолог или диалог я тебя слушаю сейчас я тебя слушаю сейчас вот. Ты только украинский и английский знаешь, да? Ну и русский я, с тобой, ну, русский, я с тобой общаюсь. Не, ты на русском с Уржиком общаешься. Где с Уржиком? Где, Где Я русский по-любому знаю канал, лучше, чем 99% тут россиян. Причем чисто случайно. Просто потому что я читал книги и читаю информацию. Читаю информацию. А что читал? Что за книги Читал. Вот, вот, когда меня про такое спрашивают, я реально теряюсь, потому что вся моя жизнь, она посвящена, она, вот, это все равно, чтобы сказать, а сколько раз ты ходил в туалет? Или а, а где ты ходил в туалет? Да каждый день, по, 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 не знаю, когда как. Вот сегодня даже превысил количество хождений в туалет на одно. Ты всю жизнь живешь и читаешь книжки, меняется тематика, меняется от чего-то более литературно-художественного, романтического, переходишь на что-то более исторически научное. Ты всю жизнь читаешь, вот я не знаю, я постоянно читаю. Сейчас чат G5 помогает начит в, или эти, я начал слушать аудиокниги, потому что не успеваю почитать странички. Читал? А ты думаешь, что я три книги прочитал? Книги прочитал. И назову Запорозкое тебе. Запорожское казачество читал? Кто автор? Автора не помню. Ну я как я тебе могу сказать, что значит запорожское казачество? Кто автор? О чем эта книга? Ну ты же просто два слова говоришь. Так таких книг, ты знаешь сколько? Вот я же говорю, ты раз в жизни увидел книгу про казаков, и ты думаешь, что вот есть книга про казаков, есть книга про Россию. Ты понимаешь, сколько книг про казаков? Ты понимаешь, сколько там исторической литературы, сколько монографий, сколько научпопа, сколько воды какой-то, сколько дезинфы и пропаганды? Какая, кто... Ты, ты, что, вот, какая? Накручиваешь все на голове. ты знаешь мало, а накручиваешь... Ты читал, вот, наверное, как закалялась сталь. Или Атлант расправил плечи. расправил плечи? Давай, хоть куда-то я, я попаду или нет? Не, не попал. Давай, что ты читал, а кроме запорожского... запорожского казачества? Казачество. Запорожское казачество. А что еще, а еще читал? Запорожское казачество. А не хочеш вивчити українську мову і щось на українською прочитати? От я зараз всім раджу, Юрія Яновський, наш модерніст, просто, просто дуже потужно. Багато, багато як це багато шарові сенси, дуже, дуже круто поставлене в нього слово. От я тобі раджу вивчити українську мову і почитати художню літературу. Майстер корабля, чотири шаблі. шаблі, от, Нет. просто для просто для свого словникового цього запасу. потому что мне язык так не нравится. Вот, наконец-то, наконец-то, вот до этой кульминации мы это все и терпели. Что вы, русскомировцы, вы просто не видите Украину. Не потому что вам она ущемляла, не потому что она запрещала, не потому что она что-то вам делала, просто вы не видите Украину. Потому що Україна реально вам мазолит очі, тому що українці это действительно казаки, це действительно Русь, українці це готи, це славяне. українці це 300 спартанців, которые зараз стримують навалу цього багатомільйонного війська, цих э, непекельних аболотяних потвор. І потвор. ти один з них. І ти одна з них ця потвора, це ти. Ти просто ненавидиш Україну. Просто, не за щося просто, тому ти нічого не вчив, вчити не будеш. А тепер, тепер, давай проведемо, е, чи є тут зв'язок. Людина, ну як людина, болотяна потвора ненавидить Україну, і болотяна потвора прочитала одну книгу, авторства якої він навіть не знає. Як ти вважаєш, є кореляція? От, мій канал якраз присвячено цьому. Показувати, що все ваше е, потворство моральне виходить з вашої тупості. Ти прочитав одну книгу, і ти мені тут розповідаєш, як влаштований Всесвіт? От, і все. От, до цього моменту я чекав. До цього моменту. я так довго чекав, просто під, під, під просто під, я не знаю, як копіювання, копі-пейст всі. Всі зрадники, всі манкурти закінчуються і зриваються на те, що я просто не люблю Україну. Я просто не люблю вашу мову. Я просто хочу, щоб цього не було. Бо ти, розумієш, в тебе лайно в голові, і ти хочеш, щоб лайно було навколо. А лайно навколо це Росія. І от ти хочеш, ну добре, що далі? Твоє мнення накрутити, понимаєш? Понімаю, пока. Все. Здравствуйте. Здравствуйте, попало, я чисто, да? Почему же? Ну, да, по. я вижу, сразу. Если вы то это сейчас. бандарис Закаленный. Сразу. Да? Да, все правильно говорите. Правильно все. Ну да. же это все, это все прописано, все. Прописано. Все по методичке. Все по методичке. А как вы думаете, ну, давай. да, А как вы думаете, вот если Правильно, мы с, де с детства, если мы с детства заточены, по методичке нас закаливают, готовят, а у вас такое я, есть детей? Я, я вот так думаю, что вот сейчас, я, Слушай, у меня дети уже взрослые, у меня дети уже воюют за Россию. Я воевал за Россию три, три войны. И О, какие расскажите, боялись. какие три войны я... расскажите, что за три войны? Афган? А, я воевал? Да. Не, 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 не Афган. Не? Не, не, не Афган я не застал. Две, две чеченских и украинских войны. Что вы в чеченской? Немножко. В чеченской кого защищали, кого освобождали, какая цель была? Не, не. А в чеченской я защищал свою родину, свою... от. А, а... там же мы воевали не против чеченов, мы воевали против террористов. Ну вы грозные, была, грозные же грозные, грозные бомбили. Было грозные же бомбили. Кто-то сказал, что мы их бомбили. Мы его брали. А мы как? брали Берлин. Как вы его брали? Бомбежками а, в том числе. А если, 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 ты, если ты не идиот, то Берлин никто не бомбил. Ни наши войска, ни союзные. Его брали. Ну Берлин... Там настолько было все рядом... Там бомбить было невозможно, иначе, ага. если ты будешь бомбить... А при чем тут Берлин? Можешь Мы сейчас свои... про Грозный. И почему вы называете Грозный своей родиной? А почему там, вы называете Грозный своей родиной? Вы там, говорите, там, родину защищал. В одном, я делаю, в одном доме... Там в одном доме священные террористы, а в другом доме русские. Там ну как ты самолета скинешь ровно? Ты не скинешь, так невозможно было. Поэтому всех у все. Почему вы называете Грозный? Почему Я вы понимаю. называете Грозный своей родиной? Вы говорите, защищал родину в Грозном. Каким образом ваша родина оказалась в Грозном? Ты знаешь, что сейчас? Ты знаешь, что сейчас в Чечне, в Чечне сейчас, сейчас самая наименьшая преступность в России и воюют там за Россию сейчас больше всего именно чеченцы, потому что они поняли, что мы их спасли. А вы в Иране, в Иране, как с преступностью в Иране? Поедьте в Иране, поживите, там вообще классно, вообще класс. А слушай, а что а и а что иранцы? Что-то они со союз с Россией, а не союз с Украиной. Ну правильно, слава богу. Я же говорю, поедьте в Иран и там хотя бы день проведите. кто а за вас-то? А кто а за вас-то воюет? Поляки, которые, которые, вчера сказал Дуба. вчера, сказал. Все, мы забираем волынь и всю только, только без людей. Ей забирайте. Нам нужно. Знаете, знаете, кто, знаете, кто за нас? Знаете, кто за нас? А можете немножко <связать> вы, выше, выше камеру поднимите чуть-чуть, выше камеру, и кепочку ниже опустите. И вот написано, кто за нас. Смотрите. А, а что вы одели кепку наших союзников? Канада, Канада. Ну, так, так вот эти, вот эти, а ты кепочку одел. Вот эти, вот эти, и ты в их кепочке. Да, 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 слюни летят вообще прям, как с пульверизатора, чтобы цветок э, пшикать, поливать.